Баста. Пришла зима. Ой. И что мы видим? Домик. Пойдем посмотрим. Сидеть. Я думаю, слушай, может этот от столба вот сюда протянуть, ко входу, на угол, вот туда, провода. Ну, счетчик-то. Ну, разницы нет. Не, ну что он в комнате будет? Наверное, вот туда, вот где Нет, вход. в комнате не надо. Нет, я говорю, можно от него потом еще пустить. Можно по дому. От него уже надо как-то это, Можно- на баню пускать и это. Нет, я веду по дому, не по дому. А вот у нас прораб идет. Прораб, Баста, стой, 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 говорю. Сидеть, сидеть, сидеть. Ты в зимней одежке, Баста? Баста. Ну на, гуляй, гуляй, гуляй. Гуляй, гуляй. Баста, пошли посмотрим, что там сколотили нам. Ах ты, говнюк. Ну чё, как? Да. Баста шапкой. Он уже скинул, зараза. Раньше времени не ссать. Чё, нормально? А окна есть? Ну, в бане лежат. Залезай, залезай. Смотри, он играется. Да ладно, сними ты ему. Иди сюда, дурачила. Ой! Как? Процесс идет? Ой, я не выключил. Ой, даже какие на градусы? Это ты весь обвал. Собака осталась? Ага. Баста! Баста! Вон он. Где? Баста! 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 Ты где? Иди сюда! Баста! Баста, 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 баста. Ну чё вы Баста! выходите? Залезай! Залезай, Баста! Иди сюда! Залезай, залезай! Да, залезай! Ну! Залезай, Баста! Смотрю. Собираем подарок. Сами собрать не смогли. Я тоже не могу. Тут без пол-литра вискаря не разобраться. Привет. Сказал вчера, 300 еще. Дрожжи.
Давай, займись делом. Да сейчас и не надо, зачем вам? Что-нибудь другое делать. Тут дрова полежат. О. Заехали посмотреть печки. О, какая, с шашлычком, да? Хи-хи. Кого мы? В печку в машину положим? Сейчас нам трубу соберут. А у нас в машине уже фигня. Красавица. Высокая, да, такая? Но она еще на полите стоит. Берем. Заверните, пожалуйста. Сибирь 12. Да. Тащат печку. Главное купить. Красота. Красота. Топим улицу. Затаскиваем печку. Оставим? Аллилуйя. Та-дам! Она весит как церковь. Куда мы? Сюда? Гваналин. Машину сюда поставь. Это обрезки? Да. Вот есть просто. Поднять просто.
Китченет. Вкусное завершение вечера. Дня. Нормально. Ребята еще не вышли. У нас тут так по-скромненькому. Ладно. Как-то так. Дом горит огнем и фонарями. А у нас гости. Вот такие дела. Да. Дядя Сережа. Неожиданные любимые гости. И гитарист. Сейчас гитару настроим. Мы вообще планировали дом строить. Но у него загорелось. Оказывается, Александр, он не просто плотник. Он плотник-затейник, он настраивает гитары. Что такое осень, это небо, плачущее небо под ногами. В лужах разлетаются птицы с облаками. Осень, я давно с тобою не был. В лужах разлетаются птицы с облаками. Осень, я давно с тобою не был. Осень в небе жгут корабли. Осень в небе прочь от земли. Там, где в море тонет печаль. Осень темная даль. Что такое осень? Это камни. Верность над чернеющей невою. Осень вновь напомнила душе о самом главном. Осень, я опять лишен покоя. Это надо петь. Монтируем основание под плитку. Водостойкие листы. Сверху пойдет плитка. Сейчас 2 листа купим, еще один, чтобы до потолка было. Так вот. Сзади печки пол. Плитонит Б. Плитонит Б. Опа! Как в аптеке все ровно. Вот так вот у нас идут дела. На улице Дубак. Идет дождь. А папа Юра кладет плитку. А я кушаю суши. Да, из Кировского. Когда покупали печку, нам сказали, 2 листика вам хватит. Но я думаю, что-то как-то это, надо до потолка сделать, а то некрасиво. Поэтому верхний ряд сейчас не докладываем. Купим еще листик, прикрутим. И, ну, плитки он хватает. Доложим до потолка это дело. И будет красиво.
Первый блин комом. Все Надо подкалывалось. Пилить с наружной стороны.